Чем занимается Ця нормальная людина э, в 10 часов ночи? Спать. Чем занимается Вероника в 10 часов ночи? Прыгая в ты Ура! Да. Такие результаты. За то, что я с вами тут баллакаю третью часть. А видите, сколько мне еще тут надо? Хотя я молчу. Я ничего не балакаю. Шесть пятнадцать, у мне надо будет стоять. Завтра я, наверное, куплю себе что-то покушать. Да, падает.

Наложим желтенькую. Желаем.